Вчора крылышки ще не доїла. <клес> ще осталось. Сьогодні буде Стівен погріє собі на ланч. А у мене бутерброди з авокадо. А у мене авокадо тост. Прям такий хлеб спік Стивен. По рецепту. Це Стивен спік. Я... Я їм другой. Я купила в этом. Холшутки. Вот такие неплагованы. Холшут тоже неположены. Ну, ясно, то а что, ну, более-менее выпечка, голова грязно. И, короче, поставила его зато Собачка сверху. стерила, Потом сверху авокадо, помидорка, чуть-чуть лимонный сок и перчик. Я знаю, что авокадо надо есть с лимонным соком, прикиньте. А вы пробовала есть, как я, вот так, просто ложечкой? Попробуйте. А то вы мне начали писать, будто бы я не знаю, что авокадо с лимонным соком вкусно. Посолить надо, прям советы пришли. А ты ложечкой попробуй. Знаешь, как вкусно. Я как-то девочка, что вот у Виталии, украинка, вот у нас там вот так. Ложечка ковиряє і, як будто, би з Італії дзвоне в Україну і дає чоловікові поради, що треба сьогодні робити, який суп зварить, як курей покормити, що там то Короче, по хазяйству. ж собачка гавкає зверху. Значить, що всі ми любимо сплетні. Що, посплетнічаю. Ви ж її не знаєте? Та я не знаю, а посплетнічать святоє. Короче, живут над нами две женщины. Мама с дочкой. Ну, видно, что у тебя дочка, обои схожи. Ну, дочки десь примерно лет 20. Маме, ну, десь с моих годов. Вот, у них две машины. И одна из машин, вот это как кабриолет, открытая. Спортивная, красивая машина. И собачка у них маленький киски поделечек. Вот живут себе они, живут, нехай себе живут. Нормальные соседи, здороваемся, это и все. Не общаемся так. Иногда даже не здороваемся, если так сдалека, то мы, то и не будем. То, мы не знаем один одного. Просто бачимся, стыкаемся лицами, и вот и все. Вот. И вот, значит, она поехала, старшая мама поехала десь в отпуск. Чего я так решила? Потому что спортивная машина была накрыта теном. Две недели її не було, а девочка одна, собачка осталась. Лет 20 може їй. 21-19. 19-21. На девочке До приїжджає доставка еды. Она, ось, смотри, только двері открывает. И доставили еду, и все, вона нікуди не виходила вообще. Оце хіба що собачка погулять кругом дома. Значит, нема мами, немає. <связь> <связь> стоит описать маму. Покровенная женщина. Единственное, что выделяет ее, что у нас короткая стрижка. Что, ну, это редко для Америки. Ну, такая, ну, короткая стрижка. И чуть-чуть такая... Чуть-чуть, я бы не сказала, такая мужеподобная фигура. Просто фигура. Одевается она обыкновенно, шорты, футболки, как все американки. Ну, такая какая-то коренастенькая такая. Вот чуть-чуть -а. со спины такая. Вот такая мотяненькая. Ну, и, короче, мама на приезжая. И тут я иду, смотрю, у них на дв... приехала с отпуска женщина. На дверях висит, короче, такой плакатик. Флаг ЛГБТ. И написано Love. Вот так. Женщина <связана> отдохнула. Тепер я знаю, де вона була. В... А, вона приїхала така сліка загорівша, веселая, щаслива. І, наверное, хорошо провела время. З любимой женщиной. Люблюся в другую женщину. А в Лас-Вегасе, я жила? А в Лас-Вегасе, когда я жила. То в соседнем доме тоже жили две лесбиянки. Одна из них была худая, длинная, чернокожая, да, а вторая маленькая с фиолетовыми, с фиолетовыми волосами. Вот я им повидавала там, что что выкидывала, и что мне было жалко выбрасывать из еды, там, растительное масло, ну, чтобы не везти сюда, когда мы приезжали. <клёх> то я им отнесла. Духи там свои подарила азаровские, не, не воспользовалась. Какие-то кетчупы, ну, полностью, полная бутылка кетчупа. уже не помню. Ну какие-то продукты я им поотдавала. А, и химию, химию тоже подавала. Ну там печку мыть такое. И когда я отдавала потом вот это вот, которая высокая, длинная, я не помню, как их звать, она оказалась, что она с Мариэтты, вот тут где мы сейчас живем. Она ушла, вы, вы переезжаете, куда вы переезжаете? говорит Мари, Джорджия, Мария там... Она... О, я же оттуда родом, прикиньте, так совпало. Она дала мне свой номер телефона, чтобы я ей позвонила. Зачем? Что, я буду звонить? Ну, вдруг, мало ли, мужик. Не знаю. Вот. Ну, короче, Америка, понял. Там с лесбиянком жила и тут. Все. В не доложила чай трошки попыла, и все, бишь не хочу. Наверное, раз пять, шесть. Вот так, выпила. Ничего не хочу. Пробиваю иногда на чай и хлеб с маслом. Хотя хлебчик беленький, было бы хорошо. Вот так вот пакую мясо. Купаем в костка большие эти, а я потом так кулечки подписываю. Биф 550 грамм. Сегодня буду делать на вечер плов. Я выспалась. Вчера ничего не готовила, Поила крылышки. Вот. Хорошо поспала, прям. Хорошо поспала. Выспалась. Сегодня чувствую себя хорошо. Буду делать плов. Все, все. Кто кушает? Тому тоже смачного. Просто сухой хлеб в тостере. Просто авокадо расчмакала его. Тут так вдавила. Посыпала перчиком, солькой. Кусочки помидорчика, денчик. Як ты хропышь маленький. Была селера чуть-чуть. И сверху итальянские нотки сделал Вот это очень понравилось. Кругом пихаю його, як воно? песто, песто. В пабліксі взяла дуже класний. Хороший. Я не так багато, конечно, їх і пробувала, але були погані. такі вкусні. А это прям класний. Ой, собачка хропить. Жантик, яка красота. Ай-яй-яй-яй-яй. Авокадо тост. Пипанька. Классная вот сокладовка. Мне очень нравится. Девочек, это просто бутылка маленький. Боже мой. спасите, пожалуйста. Что с девочкой? Я не хочу на этом балконе сидеть. Не знаю. А, может, потому что жарко. Какая-то дуже пара. Прям жара. Кто-то идет. Женщина какая-то идет. Валя. Дуже жарко. Это девочки, утром вот тут пипец. Как тут птицы поют. А сейчас такие сверчки чешут. А вечером, девочки, я бывал с Денчиком выхожу там, ну, пописать, покакать собачки. И эти сверчки летают. О, что за птичка? птичка. Не знаю. Какая птица, гляньте, какая интересная. Вообще выше получится. Вот так. Ой, улетел. А вечером сверчки прям так вот эти огнями такими. Блядь, время заканчивается. Это сияет так красиво, интересно.